ВАЗ-2109, двигатель 8-клоп. У нас появилась такая проблема, как продольный люфт на распредвале. Он появляется из-за того, что вот между задней крышкой распредвала и самим распредвалом, вот этой частью распредвал прижимается. Здесь появляется зазорчик, и из-за чего распредвал начинает бегать туда-сюда. Туда нужно будет вам подложить шайбу, вот такую вот. Можно ее купить в магазине, но навряд ли вы ее найдете. Можно ее взять из подшипника. То есть берете вот такой вот подшипник, снимаете с нее пыльник, ее обжигаете хорошенечко, и у вас появляется вот такая вот железная шайба. Эту шайбу подкладываете вот так вот сюда. Берете эту крышечку, закрываете, закрыли, затянули, завели, проверили. Если звук исчез, значит больше ничего подкладывать не нужно. Если звук еще остался, берете вторую такую же шайбу, подкладываете, и все, у вас проблем не будет. Обычно одной шайбой обхожусь, и в принципе его хватает,